Я всю свою жизнь занимался реальным производством. Почти 8 лет был, как сейчас, как в народе говорят, губернатором довольно непростой области. И потом, после 2004 года, когда сам написал, меня даже не выгоняли, но когда пришли оранжевые к власти, я написал заявление и отправил его сразу в ночь Ющенко. И я смотрел внимательно на трибуны. И когда сегодня господин Кличко говорит, я всю жизнь борюсь, да, на ринге, да, но тогда господин Кличко стоял рядом с Ющенко в оранжевом шарфике. Господин Яценюк вообще пять лет был во всех правительствах и при всех должностях. Партия Тягнебока поддерживала оранжевых на это. Пять лет они были у власти. Чем закончили? 2009 год. Падение ВВП в нашем государстве, которое даже не было в Великую Отечественную войну. Это так на всякий случай для тех людей, которые не знают, кто что собой представляет. Теперь следующее. Я 6 лет работаю уже в парламенте. За 6 лет не было ни одного случая, чтобы я пропустил пленарное заседание хотя бы одно. Не было случая, чтобы за меня кто-то голосовал, потому что я сам был на своем рабочем месте и я сам голосовал. Поэтому я хорошо знаю регламент, потому что работал руководителем регламента комитета. Поэтому, уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, я вам вполне профессионально заявляю что несмотря на все те победные демарши, которые сегодня демонстрируют представители оппозиции, ничего не произошло и в регламенте ничего не принято. И это все обман. И когда я предложил буквально два дня тому назад, давайте мы кардинально а сэри, реш... так, решим так, соответствующую проблему, давайте мы примем закон, по которому депутат отвечает точно так же, как работник любого предприятия. Ведь любой человек, который ходит на работу на предприятии, он подчиняется к зоту. Почему депутат находится вне закона? Почему он не подчиняется к зоту? И сегодня меня уже критикуют. Говорят, ты хотел прописать, что у человека, человека депутата могут с работы выгнать. Да. И хочу, чтобы это было законодательно утверждено. И, и опираясь при этом на Конституцию. В Конституции прописано, что депутат выражает волеизъявление своих избирателей путем персонального голосования в зале, путем нажатия кнопок «За», «Против», «Воздержался». Вам показали зал, вы, наверное, немножко это не заметили. Когда там большинство голосовало за всех, то меньшинства вообще там не было в зале. Они отсутствовали, там ни одного человека не было. А по Конституции обязаны все голосовать «За», «Против», «Воздержался». Поэтому есть простая формула. Если человек три раза прогулял на, на производстве без уважительных причин, ему что, раз выговор, два выговора согласовали с профсоюза и волились работает. Это ж так происходит со всеми. А почему депутат не подчиняется такой норме? А если он раз прогулял и не хочет, если второй раз прогулял, если вообще в течение сессии не хочет ходить, так давайте же тогда мы примем соответствующий инструмент, который бы решал эту проблему, чтобы мы не боролись с последствиями, а чтобы мы решили в самом начале причину. Поэтому, уважаемые коллеги, я вас призываю проголосовать за этот законопроект, тогда вы честны будете сами перед собой, прежде всего, и перед своими избирателями. И еще один момент, я хотел уйти совершенно в другую сторону. Вы знаете, мы обсуждали одну проблему, очень интересную. Куда нам идти? Я считаю, нам надо строить свое государство. И вот там, когда мы обсуждали Европа или Россия, ну давайте мы подумаем, мы, мы сегодня в Россию поставляем нашу продукцию на 22 миллиарда долларов. Мы сегодня в Европейский Союз поставляем наши продукции на 17 миллиардов долларов. Любой нормальный руководитель должен заботиться о что, том, чтобы это сохранить, потому что это рабочие места и заработная плата, прежде всего. И любой нормальный руководитель старается это развить, эту ситуацию. Безусловно. Нам нужен рынок европейский, который составляет порядка 16 триллионов долларов. Кстати, для сравнения всей Российской Федерации с сопутствующими странами на сегодняшний день, по-моему, было 1,6, сейчас, наверное, немножко больше триллионов долларов. То есть в 10 раз есть различия в этом. Поэтому, если мы будем умные руководители и выстроим свою систему работы таким вот образом, чтобы мы не потеряли рабочие места, которые у нас сегодня есть, тогда мы, наверное, принесем пользу своему государству.